Трамп втік із саміту Великої Сімки, який відбувся в Канаді, втік, щоб не зустрічатися на полях саміту із президентом України Володимиром Зеленським. Ну а перед цим він постукав з дна ще з однією заявою: Трамп заявив, що було б краще, якби Росію не виключали із Великої вісімки. Групи країн світу, які найбільшою мірою впливають на розвиток світової економіки та політики, Тож, як розумієте, президент США продовжує плясати під дудку Путіна, а пропагандисти буквально захлинаються від радості, Трамп. Каким-то боком все-таки немножко какую-то симпатию к России испытывает. Да, и плюс ко всему, опять же, он критикует все то, что сделали демократы, как его соперники, но и в частности, вот, в том числе исключение России из Восьмерки. В общем, так не очень понятно, где здесь просто пустые слова, или, скажем там, какая то вот попытка обмануть и заканчивается, а начинается действительно реальный анализ ситуации. Трудно сказать, да. Но я так скажу, независимо от того, врет Трамп или нет, я думаю, что, конечно, это была одна из, одна из так сказать, частей вот того самого пути конфронтации, о котором мы вот тоже мы говорили. А я думаю, что если Трамп делает такие заявы в тот час, когда украинцы под стенами зруйнованих домов ждут, пока под завалами ищут их родных, то это уже не просто цинизм или байдужість. Это справжнее обличчя Трампа.